Так, ну вот, друзья, всем привет. Вот, приобрела себе еще 3 индоутки, 2 беленьких, 1 коричневую. Значит, мои вот эти новые старые, как говорится, уже выкупались. Вот, чистятся. Ну, вроде как подружились. Немножко, конечно, там гоняются еще. Вот. Эти у меня уже вот 3-й день или 4-й. Вот. Вроде как сразу прижились. И сейчас курей загнала я туда, чтобы они их не мешали им. Гоняют немножко тоже куры их. Нравится мне. Объездила я 3 адреса. Вот. И аж на 3-м адресе как бы меня устроил этот вариант. Там всего было 2 беленьких. Вот. Остальные там черные остались и коричневые с белым. Ну, я взяла, выбрала вот этих. Сторговалась там еще. Они немножко такие вот грязненькие. Хочу, чтобы они выкупались. Потому что потом уже лафа им закончится. Тут болото мне не надо будет. Вот. Хозяйка сказала, что они майские. Июнь. Май-июнь. Вот. Ну, дай бог, чтобы прижились наши новые жители. Также стоит у меня инкубатор. Была совместная инкубация цыплята и утята. Цыплята уже вылупились. Утята еще яйца лежат. Ждем вывода. Ну, залазь уже, залазь, чего боишься? Коричневая уже скупалась позавчера, а эти 2 белых так и не могут никак сообразить, что им надо. Скупаться, чтобы понравиться нашему жениху. Вот, вот. Вот. Ну вот. Немного долго не снимала видео. Ну, на то есть свои причины. О, залезла. Свершилось чудо. О, да. Вот тетя. Ты что не даешь своей сестре купаться? Она тоже хочет поплюхаться. Там они жили тоже. Были и куры, и утки вместе. Так что, когда я их с мешка выпустила, насыпала курам сразу в кормушку сюда. Думаю, чтобы куры отвлеклись и сразу на них внимания не обращали. А эти выбежали и сразу тоже к кормушке побежали. Ну, их, конечно же, не пустили. Но так как они там тоже вместе питались, эти не боялись бежать к курам. Ну, ничего, такие вроде так не агрессивные. Хвосты не общипанные. Вот у нашей вот этой вот, что я в январе приобрела их, мелкая, что посередине стоит, тоже ж хвост облезший был вообще, обкусанный, че обдерганный. Ну, вон,
отрастает по чуть-чуть уже. О, виляет. Да, уже весь двор в белых перьях у меня. Не знаю, почему он черный мне как-то не по душе. Ох ты, красотулечка, коричневенькая, да. Она такая, как с фиолетовым, перламутровым оттенком. Красавица. Да? Надеюсь, будут хорошие мамки. Сделают мне вывод в этом году. Не знаю, если этот вот так подойдет, вот этот. Может, он же не... Вот эти две белых, это же его дочки. Вот. Поэтому мне пришлось вот купить этих 3 уточки. А этот вот так, не знаю, ну, будут они там дружить, не будут. Вот. Надеюсь, что будут. Он мне тоже нравится, его расцветка. Как ни странно, хоть и я не люблю черных, но я его полюбила. Вот. Так что поставила им там в сарае гнезда. Видела у людей на других каналах. Там ставят обычное резину, это колесо. И туда солому или сено. Да. Короче, поставила и колесо, и ящик. Ну, уже туда куры, в общем, перебрались. Уже и они там несутся. Ну, посмотрим. Они еще пока привыкнут. Хозяйка сказала, что они у нее еще не начинали нестись. Она оставила себе мамашу, которая в том году вывела этих девчат. Вот. Так что будет у нее еще. И надеюсь, будет у меня. Жду не дождусь уже. То, как первое яйцо в прошлом году ждала, радовалась, как дитя, первому яйцу. Теперь буду ждать утиные яйца. И тоже буду радоваться, не сомневаюсь. Так, я тут присела, вынесла им 2 ведра воды. Малеха хромаю. О. Ну что, вы будете залазить, чи не? О, 2 сестрички. У них чуть-чуть коричневенькая на голове. Ладно, посижу еще с вами чуть-чуть. Посижу. Вот. Задом. У меня тут такая труба вот есть. Это у нас внизу сливная яма. И я на ней сижу. Нету канализации по улице. В общем, очень довольна я своими уточками. Они такие активные, не были вроде бы там. Я посмотрела все стадо у нее. Не было таких куры, утки, что вялые, неактивные, что хвосты, крылья опущенные. Такого не было. Ну, мне этот вариант устроил и взяла. Ладно, буду заканчивать видео. Не знаю, буду я выкладывать это видео в YouTube или нет.
Вышла снять уточек так для себя. И решила, думаю, что-то там скажу еще. Все, всем удачи, будьте классными. Заводите себе птицу. Это здорово. Свое мясо. Еще раз всем пока-пока.